все разбывается. Ого, а здесь уже пахнет. Ух ты! Как пицца какая-то. Пицца? Мистер Чен. Пицца? Пицца. Это транспечен. Я, Ате, я вон это. О. Это же зоцан де донси ла. This is the second process. Угу. Это второй. Второй процесс. Не от чемен кайсы ма. First one by one. Yeah. When you cut the leaf. После того, как вы обрезали листья, put the leaf here. Кладете листья сюда, в эту машину, используя вот эту тряпочку. And then dry the leaf. Ага. 要给它干燥。 软啊。 You gotta soften the tea. Mm-hmm. Make it softer. Он делает чай, размягчает yes. чай. 这个是代替晒太阳的动作了。代替晒。 Oh, that way you don't need to put it under the sun. You just need to carry it all the way to here. You just put it on here. В общем, он хранится здесь. When you see the mainland China, they put on the roll, right? They mm-hmm. they give the sun to. Yes. Yeah, we just put here. It's more clean. Здесь yeah. используется это место для того, чтобы чай начал свою ферментацию без доступа солнечных лучей. Потому как в Китае другая технология изготовления чая, там он лежит под открытым солнцем, здесь максимально все чисто и экологически чисто, чтобы пыль не попадала, грязь какая-то и сторонние какие-то факторы. How much this machine? How much? Yes, how much? Yeah. All machine. All yes, all machine. 那是做机器啊，机器多少？大概多少？大概三四百万吧。Too much. 400 million NT. 400 million NT. 美金大概多少？10万块吧，是吧？差不多。400 million NT. Вот это все оборудование стоит 400 миллионов. Ребята, вот вопрос, почему чай такой дорогой? Ну, как минимум, потому что для того, чтобы его приготовить, вам нужно потратиться только на оборудование 400 миллионов NT, это где-то, ну, 400 миллионов гривен. Вот. При том, что каждый куст как минимум растет до 5 лет. От 5 лет начинается, да. И потом только собирается. За 5 лет можно нашкрептить 400 миллионов? 400 миллионов? Это почти полмиллиарда, врубаешься? Where is your leaf? This, right? This kind of process like we put inside here. You know, you try the make the leaf soft, and then we put on the. После того, как чай там размяк, его кладут вот в эти штуки, которые похожи на поддоны для огромной пиццы. This is same like pizza. Pizza. Big pizza. Just one question. Yeah. How many people working? How many people? Around this time, they only have 4 people. На этой фабрике работает всего лишь 4 человека. Maybe they are not busy, so they were coming. But this time only 4 people. Иногда бывает больше, но сейчас 4 человека. 1, 2, 3 and another guy. Mm-hmm. This time, yeah. Yeah, the tea master. And tea master. Yeah. Who is tea master? You know. I think today they are. Yeah. 阿姐，茶叶在这个地方它停留的时间最长。 The process we stay here is most longer time here. How long? How long? 多长？ 在这个地方的时间大概有将近二十几个小时，在这里。 20 hours. 20 часов здесь вот томится чай после того, как полежит в той машине. 然后呢，你跟他讲，就是说我们会给他一个很好的温度，啊，一个很好的湿度。 Я так понял, это температура и влажность указана в этом помещении, которая должна соблюдаться для того, чтобы чай обрел все необходимые свойства. So we have to keep the temperature and the humidity very stable. So you to let the tea leaf sleep right here, make comfortable. Mm-hmm. Yeah, that way you can have much better flavor.
Я понял. I understand. 然后另外就茶叶所有的香气都是在这边产生的，就在这里，它会慢慢一次一次，我们两个多小时会去搅拌一次，那这样慢慢慢慢的，然后它的香气就一直出来。 每个两个小时，晚上也要吗？晚上那个没有，我们现在晚上不做了。哦，不，晚上不做。晚上不做了，只有白天。白天啊，因为晚上做太累了。对。 They stir the tea leaves every 2 hours to make this smell come up. Каждые два часа? Что? Я просто не понял. Every 2 hours, what? Every 2 hours, they will stir. Каждые два часа проверяется запах. А меняется запах. Да, они проверяют и он меняется каждый день. Sometimes it will be changed like a flower flavor or sometimes a wooden smell. And then the tea master will smell like what he like the smell. He will stop it. А, до определенного момента здесь хранится чай. Приходит мастер чая и по запаху определяет его кондицию для того, чтобы продолжить его ферментацию. Yeah, thanks so much, understand. Так, идем дальше. Третья стадия. После того, как мастер понял, что кондиция... Готово. 来，东西跟他们介绍一下啊，在这里就做什么？这个是乌龙茶的机器。Those are the machine that you make oolong tea. Эта машина делает улун чай. Я пока не представляю, а how? What the process? 这个是炒熟了之后到那边揉。 А what the temperature inside? 多少度？ 200 degrees Celsius. 200 градусов внутри этой машины космической, и он вращается здесь. How long? 多久? 7分钟左右. 7 minutes. 7 минут он здесь вращается. This is a roll. Yes, we know. And then you take leaves inside and put it right there. What make this machine? 那个是干嘛用的? 就炒茶叶炒熟了嘛，用这个把它揉了之后，它才会变卷卷的。 Oh, I understand. Like grabbing the tea. Он притирает, сминает, в общем, размягчает. Вот так выглядит очень интересно, блин, как это все здесь происходит. 然后最后就到这边烘干嘛，到这个地方烘干。That's the last process. You have to dry the tea. последний процесс производится в этой машине. What happened with this machine? You dry the tea leaves after this process. So after this one, you take the leaves over here and dry it. Она запаковывает в пачки, чай, короче, поднимается, там мель измельчается, и потом здесь появляется. Короче, это измельчитель и дозирователь чая. Ёнчи, Я задал вопрос, где он учился всему этому, сколько нужно, короче, всему этому процессу. У него был тоже мастер, оказывается, которому он был учеником. И вот сейчас уже сам добился опыта, когда он мастер. А if I want to study, can I? Can I study? From him? Yes. Depend on him, because I don't know. 你可以教他们，如果他想要学的话。可以啊，他来啊。 Welcome. Okay. If you like to. Yes, I like next, this. You know, next. Thank you so much. You know, this, you see, this is spring, summer, autumn, winter. We have four season kind of tea. This time is spring. Spring. This is 春回 means spring.
В общем, вот это 4 времени года, в которые собирается чай. И каждый чай имеет свой вкус, имеет свою технологию. Mm-hmm. Вот, мистер Чанг мастер этого дела. Он здесь всем этим заправляет. У него, в свою очередь, был тоже учитель. И, в общем, чай, заниматься чаем – это не профессия, это ремесло, которое передается от учителя к ученику. Так же, как и сапожничество, ювелирка. В общем, это очень круто. И классно, что это такая, есть свое таинство в этом. Не каждый сможет, мне кажется, вообще до этого дойти.